Привет, ребята, опять меня по-прежнему зовут Дарья. В руках у меня укулеле, а значит, что это новый разбор на укулеле. Посидела я такая, значит, подумала, почекала по каналу, поняла, что мы давно с вами не разбирали нашу любимую цветочную подружку Алену Швец. Поэтому давайте это исправим. Сегодня мы с вами будем учиться играть песню под названием «Дождь». Прикольная песня, не супер сложная, но при этом можно сделать определенные фишечки. Я уже чувствую, что после этого разбора ты захочешь приобрести себе первую, а может быть просто новую укулеле? Тогда музыкальный магазин Skiff Music точно для тебя. Там можно найти огромный выбор укулеле и другие инструменты на любой вкус и кошелек. А по промокоду Даша Кирпич действует скидка аж 5% на любой заказ. Но это еще не все, ведь каждый месяц ребята из Skiff Music разыгрывают гитару! Гитару Карл! Правила конкурса и вся подробная информация будет по ссылке в описании. Ну а сейчас бери укулеле в руки и погнали учиться! И вот как оно у тебя будет выглядеть. Дождь, не трожь мою любовь, я спрячу далеко, ты не найдешь. О чем же ты молчишь, о чем поет дождь? А теперь погнали учиться играть. Разбор на укулеле. И как всегда и как обычно начнем с аккордов. У нас всего тут 3 аккорда по песне. Единственное, ДМчик повторяется 2 раза. Как раз первый аккорд это ДМ. Мы зажимаем с вами вторую струну на первом ладу. А третью и четвертую струну на втором ладу. Далее мы ставим аккорд АМ. Из всей этой конструкции мы просто оставляем четвертую струну на втором ладу. Третий аккорд, аккорд GM. Зажимаем указательным пальчиком первую струну на первом ладу. Далее третью струну на втором ладу. И вторую струну на третьем. И последний аккорд, опять DM. То есть все вместе это DM, AM, GM и опять DM. Это что касаемо аккордов. То есть они у нас повторяются от начала до конца. Купил себе укулеле вот уже несколько месяцев, пытаешься на ней научиться играть, но ничего не получается. Тогда интерактивный сборник «Укулеле по шагам» специально для тебя. В нем собрана только нужная тебе информация от простого к сложному, без лишней воды и с картинками. А если навести на QR-код, то откроется видео по данной теме. Ну а вся подробная информация по содержанию и как его приобрести будет по ссылке в описании. Разбор на укулеле. Заметьте, в этой песне нет припевов, она как бы просто куплетная. Вот бывает такое, просто мы привыкли, что играется куплет-припев, куплет-припев, но не в этой песне. В этой песне все одним куплетом играется. Будут небольшие разделения нескольким строчкам, то есть я буду говорить побольше по строчкам, потому что куплет тут опять же один. На первые 7 строчек мы с вами будем играть интересную штуку. Покажу попроще варианты, посложнее. В оригинале играется щипок. Щипок — это когда мы играем все струны одновременно. В нашем случае это 4-3-2-1 вместе. Если у кого с этим проблемы, с перебором, щипком, на канале есть целый видос про это. Обязательно посмотрите. В нашем случае мы с вами будем играть 4 щипка, и после каждого щипка мы будем делать глушение. В нашем случае это выглядит таким образом. То есть я делаю щипок, и самый важный момент, я обратно ставлю пальцы на струны, и при этом я играю это у начала грифа, и у меня получается вот такое вот постукивание. Тем самым у нас с вами получается и глушение, и удар. Прикольная штука, почему-то не часто ее используют, но попробуйте, и это будет звучать намного свежо и интереснее. То есть вы играете щипок, удар, щипок, удар. Подсчет это будет раз, и два, и три, и четыре, и. Это мы все играем на один аккорд. То есть получается, смотрите, ДМ, раз, и два, и три, и четыре, и. Поменяли аккорд. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Поменяли аккорд. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. И опять вернулись на ДМ. Раз, и, два, и, три, и, четыре, и. Но если вы хотите, чтобы был прям оригинал оригинальный, то на 2 и 4 делайте не полный щипок вот этот на все 4 струны, а просто на 2, 3, 4, то есть вот так вот. То есть у вас получится так. Это прикольно звучит. Это вот прям вот как они играли на гитаре. Получается, если мы возьмем этот вариант. Thank you.
Данная штука придает нам еще больше движения внутри песни, поэтому попробуйте, у вас все получится. А также вот эту связку аккордов щипком вы можете использовать его как вступление. Ну а кто недавно только начал заниматься на укулеле, то вы можете просто делать один удар вниз и глушение, типа раз, и два, и три, и четыре, и с аккордами-то. И так далее. Но я вам буду показывать на основе оригинала. И давайте теперь первые 7 строчек мы сыграем щипком. И с ударом получается. Дождь, не трожь мою любовь, я спрятал далеко, ты не найдешь. О чем же ты молчишь, о чем поешь, дождь? Пускай мы в разных городах, однажды я с дождем вернусь назад. Не проронив слезы, укройся от грозы. Дальше на 6 строчек у нас будет с вами бой. Бой в оригинале играется аж восьмерочка. По-другому это вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Ничего не понятно, Дарья, давай помедленнее. Еще раз, смотрите, вниз, вниз, вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Я вам рекомендую отдельно его отработать, пока без аккордов. Вообще, на каждый аккорд мы будем играть его по 2 раза. Ну а для кого все это сложно, то вы можете просто играть удары вниз, вниз, вверх 4 раза на 1 аккорд. Тоже неплохо звучит. Попробуйте. Надеюсь, с этим более-менее понятно. Ну так вот, давайте-ка соберем это все на 6 строчек с боем. Плохой, не трогай алкоголь, я заберу себе всю твою боль, и за твое тепло отдам себя всего. И помни, если в пальцах дрожь, я тоже попаду под тот же дождь. Ты, солнышко, и впредь не дай мне умереть. Это такой вариант. Вариант попроще. Плохой, не трогай алкоголь, я заберу себе всю твою боль, и за твое тепло дам себя всего. Дальше у нас на следующей строчке, сколько там у нас их осталось, ну, оставшиеся строчки, в общем, играем опять тем вариантом, который вот играли до этого. То есть или через щипок, да, кому удобно, или через удары и такое вот глушение. Коснутся капли рук твоих, завидую я им, я весь притих, и хочется уплыть на месте их побыть. И вот пешком тебе ползу, а смерчи носят на руках грозу. Не страшно мне ничуть, тебе одной хочу. Дождь, не трожь мою любовь, я спрятал далеко, ты не найдешь. О чем же ты молчишь, о чем поешь? Дождь. Дождь. Ну да, вот на последний демчик вы можете сыграть вот просто удар вниз по красоте, чтобы как-то закончить. Мы с вами разобрали структуру. Теперь давайте мы это полностью соберем от начала до конца, что у нас получилось.
Дождь, не трожь мою любовь, я спрятал далеко, ты не найдешь. О чем же ты молчишь, о чем поешь? Дождь. Пускай мы в разных городах, однажды я с дождем вернусь назад, не проронив слезы, укройся от грозы. Плохой не трогай алкоголь, я заберу к себе всю твою боль, и за твое тепло отдам себя всего. Помни, если в пальцах дрожь, я тоже попаду под тот же дождь. Ты солнышко и впредь не дай мне. Коснутся капли рук твоих, завидую я им, я весь притих. Не хочется уплыть на месте их побыть. И вот пешком к тебе ползу, а смерчи носят на руках грозу. Не страшно мне ничуть, тебе одной хочу. Дождь, не трожь мою любовь, я спрятал далеко, ты не найдешь. О чем же ты молчишь, о чем поешь? Дождь, дождь. Если тебе понравился этот разбор, то обязательно поставь свой лайк. Напиши в комментариях, какую следующую песню или мелодию мне разобрать. И, возможно, в следующий раз мы будем учить именно твою хотелку, кто знает. Ну а для тех, кто хочет поддержать мои труды и старания, вы можете задонатить мне любую сумму на Донат-Алерс или подписаться на Бусти. Вот как делают все эти ребята. Спасибо им огромное за это. Взамен они получают клёвые ништяки и весь раздачный материал. Но меня по-прежнему зовут Дарья. Скоро увидимся. Пока.